Привет, друзья. Ну, в общем, вы сами все видели. Не хочет нормально работать. Снимаем крышку воздушного фильтра. Фильтр убираем. Откручиваем корпус фильтра и карбюратор. Все это держится на двух шпильках. Вот два шланга из бензобака. Их тоже отсоединяем. Штатива не было, ребята, поэтому снимаю одной рукой. Не очень-то удобно. Ну, тут ничего сложного. Откручиваем верхнюю крышечку. Потом убираем мембрану. И это все надо промыть. Особое внимание уделяем вот этому жиклеру. Его нужно продуть, промыть хорошенько. Возможно, даже прочистить медной проволокой, но не стальной. Под верхней крышкой все промыли, перевернули, теперь нижнюю сняли. Видите, какие какахи тут накопились за 15 лет. Тоже все это дело промываем очистителем карбюратора. Купите в автомобильном магазине любой самый дешевый очиститель карбюраторов. Все собираем, все в обратной последовательности и пробуем. Слушайте, ну помогло, по-моему. Ну, вроде бы так вообще все бодренько. Ладно, пойду пробовать на бабочках. Вернее, я хотел сказать на травке. Но только не на той травке, которую курят, а ту, которую косят. Так, хорош про травку, а то меня еще привлекут за пропаганду наркотиков. Как обычно, ребята, лайки, комментарии, подписки. Все приветствуется.